Внимание, пожарная тревога. Срочно покиньте помещение. Ребята, сейчас я потушу все пожары, которые увижу. Ну что, пора за работу. Здравствуйте! Вы соблюдаете норму пожарной безопасности? Yes! Здравствуйте! А вы не балуетесь спичками? No! Ну хорошо. Oh! Oh my god! Ay, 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 ay. Oh, oh. Что? Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй! Ну сейчас я тебе задам! Uh-oh. Ребята, спички детям, не игрушки. И не разводите огонь на улице. Понятно? Oh my god!